Зеленський сказав, що в липні буде більше захисту неба перед самітом НАТО, вот в середині липня маємо отримати. Якісь комплекси можливо можливо буде оголошено про в 16 Невідомо це е, повторив також і держсекретар США Ентоні Блінкен. Але найцікавіше, що ще сказав Зеленський, я процитую для США перемога України полягає у збереженні незалежності. Про кордони 91-го року ніхто не говорить. Захід не хоче розвалу і поразки Росії. Ну, дело, дело в том, что независимость без восстановления территориальной целостности, она невозможна. Какая независимость, если ваша территория кто-то на данный момент контролирует? Это не независимость. Потому что уже в зависимости от того, кто что хочет услышать или увидеть, это зависит напрямую от психотипа человека. Для кого-то стакан наполовину полон, для кого-то наполовину пуст. Потому давайте, чтобы для нас стакан был наполовину полон, то воспринимать как раз нашу независимость в таком контексте и будем. То есть с восстановлением территориальной целостности и суверенитета. Не бывает независимого государства без суверенитета и территориальной целостности. Пане Романе, от ми чутки намагаємося не обговорювати, але це частина інформаційного простору, тим паче, коли джерела є авторитетними, начебто в Україні, це НВ передає наступне зі своїх джерел. Чому я вирішив це запитати? Тому що власне авторитетне джерело, що мовляв, Зеленський не зовсім наразі задоволений діями головнокомандувача збройних сил України Олександра Сильського. для того, чтобы в действиях как-то как оценивать действия, в них надо разбираться. Ну вот, как бы я ни был, или мы с вами, допустим, не были задоволенными или нет, то есть действиями какого-то хирурга, надо разбираться в хирургии, а мы в этом не разбираемся. Потому в этом смысле я имею в виду. То есть для того, чтобы быть удовлетворенным или нет, надо разбираться в самих действиях. А так как политическое наше руководство в военных действиях просто не разбирается из-за того, что у них нет базовых образований, ни у кого буквально. Поэтому не надо обращать на, на такого рода э, внимание, вернее, на такого рода публикации внимания. Да они не могут разбираться. У них разбиралки так, как, таковая не выросла. Ну, так сложилось по жизни. Люди из другого мира, а не с военного. Потому э, по, по поводу военных всех, не только Сырского, я не выделяю никого, на у военных своя задача, своя стезя. Это профессионалы своего дела, и в их делах разбираться могут только военные, исходя из, из той ситуации, которая на данный момент попала, допустим, войско или определенная часть. Сырский выполняет свои задачи, выполняет так, как может выполнять генерал на, на его должности, с его послужным по списком. Нравится, это ж немножко не про армию. Вот здесь не может нравиться или не нравится, выполняют задачи. Армия выполняет задачи очень жесткие, они вообще никому и могут не нравиться, потому что как раз для этого армия и нужна выполнять не нравящиеся никому практически задачи. Почему? Потому что идет война, идет уничтожение врага, и здесь уже все зависит от того какими силами и средствами располагают генералы. И вот из-за политиков, которые не разбираются абсолютно в военном деле, у нашей армии недостаточно количество сил и средств. Потому надо здесь на, на нечего на зеркало пенять в этом смысле. Это так старая российская поговорка. Пане Романе, про сили та засоби видання Welt Німецьке каже наступне: що до кінця року збройні сили України повинні поповнитися необхідні сили резерва. Це 200 тисяч. Орієнтовно потрібно 50 тисяч мобілізовувати на. Квартал, наскільки ви вважаєте це реальні цифри? Ті, що дають наші іноземні колеги. Ну і сюди ж хотів би вже згадати, що ворог це каже речнику ОСУ Хортиця Волошин, що ворог намагається тиснути на часів яр вже з півдня, саме з цього виступу Нью-Йорк, ну і просування ворога шуми, північний, південний, залізничний. я бы не сказал, что это на Часовьяр. От Торецка до Часовьяра очень далеко. Если с Торецкой будет какое-то движение, оно будет, скорее всего, в сторону Константина. Дело в том, что ну, это тогда есть смысл какой-то. В районе Часовьяра работают российские войска, которые сейчас пытаются выдавить наши гарнизоны из Клещеевки и Андреевки. Так это Часовьяр, вернее, к Торецку никакого отношения не имеет. Это отдельная группировка, которая выполняет эту задачу, пытаясь подрезать с юга Часовьярскую группировку. А Торецк все-таки вообще движение в сторону Торецка, оно с точки зрения логики на данный момент абсолютно, э, в, ну, на, на данный момент никакой логики в этом движении у россиян нет. Почему? Потому что выйти на Константиновку э, им намного проще с Очеретина, то есть выходя, выходя на э, ту же трассу окружая. Потому я думаю, все-таки вот эти действия россиян в районе Торецка, они больше вынужденного плана для того, чтобы как-то обезопасить, может быть, те же южные, то есть те же южные границы не Часовьяра, а Клещевской, Андреевской группировок. То есть, может быть, для этого. Хотя вот реально, исходя из расположения войск на этом участке фронта, им это просто не надо было делать, лезть допустим, просто лезть в лоб на высоту, Торецк – это высота, Потому лезть в лоб на высоту, ну, абсолютно нет никакого смысла. Единственное, может быть, еще вариант. У нас там проходила ротация, россияне просто видя, что могут во время ротации захватить несколько направлений, они это просто сделали. И вот это практически мы их пригласили на такое, такого рода пиршество. Но это вопросы к начальникам направлений которые занимались этим, этим вопросом. Опять же, надо разбираться, разбираться военным прокурором для того, чтобы понять, как происходили такого рода действия. То есть голословно здесь тоже нельзя там, обвинить или как-то в негативе выставить. Вот так может быть по поводу Торецка. А то, что именно турецкое движение как-то угрожает Часовьяру, ну точно нет. Не, не на данный момент. А то, что нам надо ставить строй, 200 тысяч личного состава, ну тут бы я поспорил. Почему? Потому что если верить цифрам наших, наших руководителей, политических как минимум. То есть у нас в районе миллиона человек стоит в строю. Миллиона человек. На линии боевого соприкосновения до сотни тысяч. Еще две таких, таких группировки, грубо, еще 200 тысяч поддерживают. Ну, так всегда происходит. Один воюет, два поддерживают, сопровождают это движение. То есть пусть еще 200 тысяч плюсом выполняют боевые задачи в режиме там, ротации, поддержки. Но ну, это 300 тысяч войск вдоль линии границы, Это примерно ну, чуть меньше общей численности наших вооруженных сил Украины. А еще 600-700 тысяч расположено где? Внутри страны. Так а зачем надо еще что-то набирать? Для чего это нужно? То есть есть достаточное количество, во-первых, сил правоохранительных, мы уже неоднократно говорили, тем более им надо пройти очищение через вооруженные силы Украины. Их ставить в строй. Но они уже начали, они прекрасно это понимают, они уже начали эту задачу выполнять. Потому нам дополнительные, допустим, сотни тысяч, ну, пока непонятно для чего надо. Если стоит задача, допустим, демобилизовать военнослужащих, которые были принудительно мобилизованы или мобилизованы под э, военное положение, тогда однозначно надо. То есть опять, но опять же, это все надо запускать из, изнутри, то есть из тех уже э, миллиона человек, которые э, стоят в строю на данный момент однозначно надо людей, которые попали под мобилизацию, демобилизовать и забыть за эту тему. Россияне даже забыли. Вот у них мозгов нет, но они попробовали, они обязательно вступят в какой-то навоз, а потом, понимая, больше в него вступать не будут. Они попробовали мобилизацию в 2022 году, плюются до сих пор от нее и больше делать этого не будут. А мы что, дурнее россиян, что ли? Нам зачем эта мобилизация принудительная? Надо запускать рекрутинговые центры, поднимать денежное содержание, рекрутом, ставить в строй только профпригодных, мотивированных профпригодных, и нам не надо миллионная армия. Зачем? Во-первых, ее надо кормить, во-вторых, ее надо содержать и так далее и тому подобное. На ту линию фронта, которая сейчас у нас есть, и на те угрозы, которые могут быть в ближайшие там, даже несколько лет, нам надо в профессиональная армия в районе 400 тысяч человек. Но только это должны быть профи, мотивированные профессионалы, которые пришли в армию и придут в армию лет так на 30, на 25-30 служить, а не прибежать и убежать. Нам такое не надо. Для чего? Смысла нет никакого. Потом же они, они, потом просятся на демобилизацию. Зачем жить их тогда мобилизовать? Сразу ставить строй именно профессионалов. Потому я бы поспорил по поводу вообще подхода к формированию вооруженных сил Украины, он должен быть абсолютно другим. Почему? Потому что воевать нам долго. Это если кто-то хочет сдаться осенью, то есть лапки кверху поднять, тогда да, вопросов нет. Нет смысла. Ну так, так, тогда уже нет смысла и руководить тогда этим государством, если мысли есть о капитуляции. А вот если воевать, а воевать нам лет 10 еще, где-то года полтора-два минимум таких тяжелых боев, а еще потом лет восемь 7 8 пока рашка будет разваливаться. Нам треба зібрати цю армію професіональною 10 літ. Це тільки профі, то як кадрові воєнні можуть видержати темп війни, якщо він правильно розписаний. Пане Романе, дуже дякую вам за це зведення. Нашим глядачам. Нагадаю, сьогодні 2 липня, вівторок, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашим щоденним воєнним зведенням. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.